Очень забавное видео, на самом деле. Всегда наши домашние питомцы радуют нас по-разному, да. И вот тут такой случай случился в Массачусетс, США. Хозяин заметил, что его собака, домашний любимец, зовут его Чало, он чихает также вместе с хозяином, то есть французскому бульдогу по кличке Чало уже 4 года, и как только чихает хозяин, тут же чихает бульдог. Это, честно говоря, очень необычно, я хочу сказать. Вот давайте наши телезрители посмотрят, как же это происходит. Dogs do this. Это вообще очень весело на самом деле. Какое-то время все это воспринималось как случайное совпадение, и все думали, что это, ну, вот просто стечение обстоятельств. Но уже потом хозяин убедился, что это не случайность, и постоянно пес специально пытается демонстрировать то же самое, что и хозяин. Чихает, и с ним за компанию.